Мне кажется, в ноябре абсолютно все население страны потратило свои деньги. Куда бы ты ни зашел, будь то оффлайн-магазин, будь то интернет-платформа, везде скидки, скидки, скидки. Это плохо? Конечно, нет. Я тоже, да, вот это все люблю. Хочу сейчас вам показать продукты, которые прямо сейчас вы можете без стеснения совести взять по огромной скидке. Они, между прочим, идут еще и набором. Раз, два. В моих руках мои любимчики. Гидрофильное гель-масло. Минуточку, гель. Вообще я гидрофильные масла не перевариваю, но в формате геля. Вы все сами видите, да? Треть баночки отсутствует. Между прочим, комедонов оно не вызывает. Пенка для умывания. Ой, все понятно, да? Пользуюсь ей ежедневно. Не пересушивает мою сухую кожу и прекрасно увлажняет. Не так ли? Энзимная пудра. Я вообще, когда для себя открыла этот продукт, была, мягко говоря, в шоке. Я не знала, что все те процедуры, которые мне делал косметолог, нанося 10-тысячный, уход, можно заменить всего лишь одной баночкой. Потому что эта энзимная пудра дает ровно такое же очищение и увлажнение кожи, как и все те процедуры, которые делает косметолог в течение часа. Все продается в наборе сейчас просто по огромнейшей скидке. Видите артикул, копируйте его в описании обязательно с буквами. Смываете макияж, очищаем его от остатков гидрофилки и макияжа и очищаем нашу кожу. Сохраняй!